Поездка в Гущалку. Нам бы тут. Пала, блядь. А вода тихая, да? Тут когда ветер, волны, блядь, с Волги под метр высотой, нахуй. Весенняя поездка к Меркулу. А вот что, блядь, есть, блядь. Вот облябой. Скалая какая-то белая, видишь? Ну это правый берег Волги. Да? Он скалистый такой, известняк. Вон еще лед. Не весь еще растаял. Входим в Гущалку. Сейчас рукой помаши людям. Да. Вон тоже лед еще, ебать. Всю зиму тут прожил, блядь. Здорово! Вы постриженный, ёб твою мать. Привет тут передай, то все говорят, к Диману едешь, а Димана нету. Всем привет, говори. Я в интернет звоню. Толя, Димка. Здорово. Олег. Мужик, я первый раз вообще в лодке, бля. Первый раз